потом сумка засвоила и травку положила к себе на лук. А козакам тоже стояли жить и стали Жить, поживать, да? Да. И добавила вот и все. Понятно. Вот теперь у меня пожалуйста. Если я прочитаю. Котенок, который такой. Тут котенок, тут котенок. Тут котенок. У меня это почитай. А о чем эта книжка? Это книжка про котенка. Книжка про котенка? Книжка про котенка. Это же книжка. Хорошо.